Она о городе, который живет в ожидании войны, который ждет, когда она начнется или не начнется, или ждет, когда закончится, в общем, который живет в подвешенном состоянии. Колись мне сказали, что когда хочешь прочитать книжку, то не треба читать ее початок, а треба зазвернуть в конец и за последним рядком визначити, чи варто читать или нет. Раскрываем книжку и читаем все точно будет хорошо. Что с у вас нему книгу самый такой способ. Мы уже знаем, что книга есть и что она закончится и все будет хорошо. Потому что я на самом деле что все, думаю, что все будет хорошо. И у нас, и не у нас, и у всех живых и неживых существ. Очень много войны вокруг того города, о котором я хочу сказать. Причем именно слово «вокруг» Наверное, здесь я снова полагаюсь. И я так думаю, что в этом городе она не приживется. Она все время намекает на то, что я могу к вам зайти. Но прижиться ездить точно не получится. В одном из снов герой даже начинает сомневаться, кто наши, а кто это наш. Он видит людей, с которыми, с которыми он конфликтует, он видит их в чужой форме но слышит свой, свою речь. Он видит, что они такие же, как он, но почему-то в другой форме и почему-то с ним воюют. То есть, наверное, здесь вот в этом невызначности, если можно сказать, слово наше, и есть вся суть этого героя. Это, в принципе, наверное, и все всего города. Это самое интересное здесь, и самое... Парадоксальная наша ситуация, что жители города, и, наверное, со мной согласитесь, что жители города в любой ситуации, в которой их заводят или судьба, или военные действия, или неважно, что заводят, они сохраняют какое-то чувство юмора. Сколько не готов свою жизнь Давайте, может быть, вы мне поможете? Нет, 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 21 страницы. 7 да. yeah. Седьмой сверху.